Він такий собі сірий кардинал Дніпропетровщини керує областю дистанційно, бо на робочому місці його бачать рідко. Втім, справи в області робляться і непогано. Ігор Валерійович не звітував про зроблене за 100 днів. А от через 200 днів все-таки вирішив поспілкуватися з журналістами і провів прес-конференцію. Говорили багато і про його так звані рейдерські захоплення, про ситуацію на Донбасі, про закон про особливий статус та децентралізацію. Ми знаходясь рядом з Донецькою областю Луганською, мы могли попасть в такую же самую ситуацию, если бы мы, может, были ближе к границе или к нам бы оказались. У нас оказались там не Царевы, а Еркины в свое время. А мы были бы к этому не готовы. Вот, поэтому, если убрать вернуться к прагматизму, мы должны понимать, что они должны как-то там жить, существовать, налаживать свою жизнь. То, что касается всей остальной территории Украины, и, как вы говорите, децентрализации, процессов децентрализации, это очень болезненный процесс, в который центральная власть не хочет идти. Что касается сегодня территории, которые находятся под режимом там, самоуправления, временного режима на три года, и остальной территории Украины я хочу вам сказать, что они на сегодняшний день находятся в финансово в более перспективном состоянии. Почему? Потому что у них децентрализация уже прошла. То есть сегодня все собранное на территории Донецкой и Луганской области, а там достаточно серьезный ВВП, они сначала будут оставлять себе и тратить на себя, а потом, может быть, что-то отправят в Киев. Хотя, по-моему, в Киев они ничего не собираются отправлять. А мы будем собирать здесь налоги, отправлять в том режиме, в котором сегодня существует все в Киев. А потом из Киева нам, может быть, когда-нибудь вернут то, что нам и так положено. По закону. Но на сегодняшний день, вы же знаете, все деньги, которые были на счетах области, на счетах наших райцентров и городов, находятся на счету казначейства. Там около 2,5 миллиардов. И мы добраться до них не можем. Они заморожены. И Днепропетровская область может получить их в виде каких-нибудь там ценных бумаг, облигаций правительства. Хотя тоже это не получают, ну, которые могли бы стать финансовым инструментом и с какой-то скидкой продаваться на рынке. Но тоже мы этого получить не можем, потому что маяки МВФ не дают возможность выпустить эти ценные бумаги, облигации там и тому прочее. Поэтому у нас с вами, как это, банк, банк под, под названием Государственное казначейство, он, в общем-то, сегодня не ликвиден, и деньги нам не отдают наши. Чимало різних за тематикою запитань від журналістів було озвучено в ході прес-конференції. Представники ЗМІ з'ясовували ситуацію з добровольчими батальйонами, ціни на бензин та курс долара, цікавилися способами покращення життя на селі. Ставили питання про приведення до ладу у прокуратурі, зокрема у Дніпропетровській області. Тозі, тобто, це системні проблеми і, в общем, -то, вони зв'язані не тільки з структурою прокуратури, але законодавчим обізпеченням. Тобто ми йдемо в Європу і в парламенті лежить закон о приведенні у нас. По-моему, это единственная организация, которую не привели в соответствие с европейскими нормами. То есть это, по-моему, функции надзора там, и тому подобное. Но, естественно, они, вся эта прокуратура, прокурорская система сегодня работает в системе, как это в режиме последнего аккорда, последнего Дембельского аккорда. Вот. Ну, естественно, этим никто не может быть доволен, потому что вы посмотрите, у нас же скандалы не только на уровне Днепропетровской прокуратуры, сейчас разразился большой скандал на уровне генерального. Чем быстрее будет приведена законодательная база в соответствии с европейскими нормами, тем будет лучше. То есть, если будет устранена системная проблема, я думаю, прокуратура станет... Своє своє нормальне верню ну, попадет своє нормальне состояние, в котрому можна находиться, і будет выполнять свої функції. А какого-то личностного конфлікту між адміністрацією і прокурором ні, я його видел два рази в глаза. Ну вроде нормальний человек. Хоча ігор Коломойский на посаді губернатора всього півроку були й запитання стосовно його розкладу роботи та появи на робочому місці. Питали і про його найбільше досягнення на цьому посту. Ну, я считаю, что это не мое личное достижение, это достижение всей нашей команды, и, в общем-то говоря, это достижение всех жителей нашей области. Это то, что мы смогли сохранить мир и толерантное отношение друг к друг другу, вне зависимости от политических и других пристрастий. Это, я считаю, главное достижение. Потому что во всех, в общем-то говоря, если взять соцопросы, что самое главное на первом месте волнует людей, это безопасность. Тось міра это залог нашої безпеки граждан України, живущих в Дніпропетровській області. Як заявив Ігор Коломойський, поки що залишати пост голови Дніпропетровської облдержадміністрації він не збирається, оскільки президент має намір залишити його на цьому місці, як і не збирається створювати жодної фракції у новому парламенті.